Всем привет, мы на канале Мисс Кис, и сегодня мы будем делать игрушку для Глеба. Он у нас очень-очень любит снег. Ему ни почем зима, снег, лед, и он безумно любит. Да, Глеб, ты любишь снег? Да. И мы будем сегодня делать игрушку, называется вьюга. Пурга, вьюга, кто как ее называет, чтобы Глебушка мог наслаждаться снегом круглый год. И зимой, и летом. Да, снег? Да, Глеб? Да. Да? Да. Ну, расскажи, Кира, что нам для этого нужно? Нам нужен клей, стаканчик, Одноразовый пластиковый стаканчик, карандаш, трубочка, ножницы, бумага, елочки и бумага. краска. Друзья, мы подготовили уже вот такие вот елочки, которые мы будем приклеивать на вот этот вот круг. Все это бумажное, мы вот так вот приклеим. Можно из цветной бумаги вырезать, можно... Вот мы покрасили гуашью, оно так красиво. Елочка получилась снежная. Поехали! Мы сейчас приклеим, берем круг. Круг сначала? Да, вот давай вот так вот. И мы сейчас, смотри, Кира, будем приклеивать елочку на круг. А как сначала надо сюда намазать? Вот, смотри, вот так вот мы намажем. Мама! Да. Нет, нельзя. А теперь смотри. Вот так вот надо приклеить. Подержать? Вот, да, и подержать немножко, чтобы она приклеилась хорошенечко. Ну, что-то она... Держи, держи. Вот. Вот, это гуашь. Каким цветом гуашь у нас? Мама, вот этот. Это клей. Глеб, каким цветом у нас гуашь? Каким цветом? Что-то Глебушка у нас потерялся, да? Мама. Нет. А зачем тебе клей? Давайте мы вторую половинку елочки приклеим. Мама, Сейчас дай. я намажу, да. А ты, Кира, приклеивай. Вот так вот. Сам идет. Что ты сам будешь клеить? Ты сам сейчас наклеишь нам. Мама, опять. Открывай. Получается? Да, ты тут держи, чтобы оно хорошо приклеилось. Мама, опять. Давай. И что ты будешь клеить? Бумажечку будешь клеить? Такое. А вот, на тебе бумажечку. Ну, а что он будет клеить? Да пусть клеит, что... Спасибо, да. Он думает, что это рисовать надо клеем. Все, приклеилось? Сейчас. Это еще надо чуть-чуть придержать. Все. Все, да? Вот, приклеили мы елочку такую. Друзья, я вам еще покажу. Вот надо сделать такое вот отверстие для того, чтобы вставить трубочку сюда. Вот, чтобы получилась вот такая вот штучка. Теперь мы сюда, Кира, держи стакан. Мы в этот стакан высыпаем пенопласт. Только осторожно, он у нас такой сыпучий, летючий, да? Да. Вот, сейчас. Глянь, пристает. Высыпали пенопласт. Мама, Да. А теперь ты держи. Глебушка, дай мне кисточку с клеем, пожалуйста, дай. Дай, мама приклеить здесь, давай. Давай. Ну дай же ж маме. Пожалуйста, да. По краю мы здесь вот так вот. Смотри, чтобы Глеб не надул там. Мама, сейчас я надует. хочу круг. Мама, Да, я сейчас мы тебе сделаем круг. Вот Мама, так вот сама мы круг. Мама, намажем клей. Мама, сама. Мама, сама И круг. нам надо вот так вот приклеить. Чуть-чуть трубочку поднимаем. И вот так вот приклеиваем к нашему стакану. Мама, сейчас я очень Ничего страшного. Бросай трубочку. Не-не-не, стой, вот так. Мы перевернули. Вот, смотрите, друзья, мы вот так перевернули. А теперь трубочку можно обрезать по размерам. Почему? Вот.
Ну, чтобы она елочку не мешала. А теперь, Кира, дуй в трубочку. Дуй. Ух ты, смотрите, какая пурга. Летают шарики, да? Вот, а ну, сейчас, Кира. А ну, еще подуй. Метелица! Вот какая метелица у нас получилась. Стой, Глебушка, давай покажем друзьям. Вот такая вот метелица у нас получилась. А теперь Глебушка дует. Ой! Глебушка уже разломал. Глебушка уже разломал. Он у нас быстро совсем справляется. Просто не успела еще приклеиться. И все. Мы сейчас все отремонтируем, да? Все, мы починили, да, нашу игрушку. Да. Кира, дуй. А ну как у нас? Вот такая метелица. Вот мама. Такая. Теперь Глебушке. Поставь и дуй. Дуй. Эх, силы не хватает у Глеба, да? Не получается, Глеб? Дуй, дуй. Как ты шарики дуешь? Вот, смотри. Дуй, дуй. Ну вот такую игрушку мы, друзья, сделали. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока. Глеб, пока-пока. Пока-пока.